Снова всех приветствую. Приехала вот такая машинка. Это Nissan Maxima. Мотор 3 литра. Пробег на автомобиле 271 тысяча километров. Но уже не первый владелец машины, естественно, поэтому пробег может быть любой. И вот мы слышим вот такой вот звук нехороший с мотора. Звук неприятный. Стетоскопом пробовал слушать, и сверху, и снизу. Такое ощущение, что идет он откуда-то с середины. Похоже на стук распредвала, но, естественно, пока мы не вскроем, не разберем, это не узнаем. Разбираем автомобиль. Сначала сверху. Снимаем проводку, все фишки. Их тут примерно 1 миллион. И все трубки. Ну, их примерно столько же. Потом еще не забыть их собрать. И разбираем снизу. Сливаем масло с мотора, сливаем антифриз, сливаем масло с автомата, глушим вот эти трубочки, чтобы туда ничего не попало. Глушим трубочки с радиатора. Если у кого валяются старые радиаторы с вазов, вот эти вот ихние заглушечки резьбовые, очень удобно, чтобы глушить всякие шланги. Выдергиваем шрузы, снимаем нижнюю лыжу. Компрессор кондиционера я снял, но его можно не снимать, просто он там тек по стыку, его все равно там надо будет менять манжеты, поэтому я его снял. Сразу откручиваем нижнюю часть коробки, чтобы потом ее не надо было крутить уже на полу. Сразу откручиваем гидротрансформатор от маховика. Проверяем, чтобы ничего не забыть, чтобы все шланжики, трубочки и проводки были отсоединены. Катализатор уже начал разваливаться. Вот в этой части видно, что уже довольно миллиметра на 2 выкрашился. И возможно то, что выкрашилось уже в цилиндрах. Но это сейчас будем уже разбирать, смотреть. Его придется выбивать, выбрасывать. Либо вваривать пламя-гаситель, либо так. Уже будет там видно по ходу. Двигатель снят. Вернее, снята машина с двигателя. Двигатель остался внизу. Машину подняли вверх. И вроде бы все трубки и провода я отключил, потому что он на них не повис. Даже ничего не отрывалось. Очень странно. Теперь в идеальном варианте, конечно, этот мотор вместе с коробкой можно было бы сдать в цветмет. Но нам этот вариант не подходит, поэтому мы сейчас будем его разбирать и искать стук. И по возможности попробуем устранить стук. Отсоединяем коробку от мотора. Аккуратно, чтобы не выскочил гидротрансформатор, не ушло масло. Все, ставим пока в угол. Коробка нам не нужна. Моторчик поставим на стоечку и будем разбирать. Для этого удобно использовать кран, потому что так это все таскать очень тяжело. Мотор закинул на подставку.
можно начинать разбирать. Сейчас выкатим машину, уберем кран и по чуть-чуть приступим. Когда сливал масло, специально обратил внимание на отсутствие в нем металлической пудры и думал, что возможно все будет хорошо, но это не так. Это похоже на кусочки вкладышей, лежат в поддоне. Что дело идет к снятию коленвала. Везде. Сейчас чуть отмоем. Разбираем дальше. Снял промподдон. Нашел, что ж стучит. Шатунный вкладыш. Пока один. Разберем, увидим остальные. Комплект ГРМ. Тут все замечательно. Натяжитель вылез совсем чуть-чуть. Но он не так давно менялся. Цепочки, натяжитель, успокоители, помпа. В принципе, тут все и должно быть хорошо. Под клапанными крышками все очень хорошо. Небольшой лаковый налет, но абсолютно все чисто. И под одной, и под второй. Грязи нет, ничего нет. Масло в последнее время, по крайней мере этот владелец, использовал только оригинальное Nissan 5W40. Все замечательно. На масляном насосе есть задиры. Они не глобальные, но их быть не должно. Здесь тоже видно. Вот эта вот планочка, которая стоит вот здесь. Бывает, что вот эту прокладку прошибает и теряется давление. Но тут прокладка абсолютно целая. Все хорошо. Потери давления не было. Моторчик абсолютно чистый. Поднимаем первую голову. В цилиндрах практически полное отсутствие хона и уже есть задиры. Не знаю, будет ли их видно на камеру, но так их видно. То есть в любом случае, если этот мотор делать, а не менять, его уже точить в ремонтный размер. На головке блока тут потерто, но пока еще без таких глубоких задиров, но все равно видно, что тут он уже прилегал неправильно. Здесь меньше, но есть. И вот на этой шейке распредвала на одной довольно глубокий задир. Не знаю, как его покажет камера, но он есть. На распредвалу присутствует. И на крышке, естественно, тоже он есть. Регулировочные стаканы. Регулировку клапанов, но он не мерил пока ничего под регулировку, потому что если разбирать голову, притирать клапана, неизвестно в каком они состоянии, потом все равно все эти размеры изменятся. Это делается уже после ремонта головы. Состояние второй головы примерно такое же, может чуть лучше. Нету на шейке
центральный задира. Скинул поршня. Шатунные. Все в плохом состоянии. Уже с покраснениями, с протертостями, со следами прихватов. Четвертый, который гремел, с которого и был стук. Тут уже провернутый вкладыш, он почернел, тут шатун только под замену. Вкладыши, как ни странно, не налезли друг на друга, держались до последнего. Машина довольно долго каталась со стуком. Шатун не заклинил, ничего. Вот они стерты, разбиты. Но, тем не менее. Коренные тоже в плохом состоянии. Покраснения, задиры, прихваты. Сам коленвал четвертый. Это только после измерений скажет человек на росточке, пойдет ли сюда какой-то ремонт, потому что он мальца задранный, не сказать, что глубоко, но пока не померяется, решение принять никакое нельзя. Цилиндры все в задирах, хон почти стерт под росточку. То есть под росточку коленвал, под росточку цилиндры под первый ремонт. Замена, естественно, поршней под первый ремонт. Все прокладки, сальники, вкладыши. Ну, набежит, скорее всего, немало. Если будет принято решение мотор капиталить, процесс сниму, выложу на канале. Если моторчик будет меняться, ну, наверное, нет смысла уже это снимать, там все и так понятно. Всем пока. Спасибо, что смотрите мой канал. Спасибо, что подписываетесь и ставите лайки.